Рады приветствовать вас на сайте производителя вещей из трикотажа Натали Мамот. Для начала ознакомимся со структурой главной страницы. Основное меню сайта располагается вверху страницы и состоит из пяти разделов. Справа от меню находятся ссылки для регистрации и авторизации пользователей. Для того, чтобы ознакомиться с ассортиментом продукции, ниже указаны четыре основных раздела каталога. Удобная форма поиска определенного товара, информация о новинках продукции, распродажах и о том, как сделать заказ. Внизу страницы расположены четыре блока, которые содержат информацию о рекомендуемых товарах, полезные статьи, отзывы покупателей и полный перечень продукции. Теперь ознакомимся более детально с каталогом продукции. Возвращаемся вверх страницы. Наводим стрелку мышки на любой из четырех разделов каталога и в появившемся меню выбираем интересующий нас вид товара мы перешли на страницу с удобной постраничной структурой, где указано краткое описание и фото товара, при наведении либо нажатии на которое изображение увеличивается для полного детального ознакомления. Данные товары можно отсортировать по названию и коду. При надобности сортировки отключаются, при нажатии на кнопку «Не сортировать». Для того, чтобы сделать заказ на сайте, вы должны быть зарегистрированным пользователем. Для этого нажимаем ссылку с регистрацией перед нами появляется форма для заполнения данных. Все поля формы являются обязательными для ввода, кроме адреса доставки. Нажимаем кнопку «Зарегистрироваться». Если вы все сделали верно, то на ваш email, указанный при регистрации, в течение пяти минут придет автоматическое уведомление с ссылкой для подтверждения регистрации. Для авторизации на сайте вам необходимо ввести email и пароль, указанные ранее. Теперь вы можете совершать покупки. Перед тем, как осуществить заказ, желательно ознакомиться с таблицей размеров продукции. После ознакомления выбираем интересующий нас товар и указываем нужное количество, при этом добавляя в корзину. Нажимаем Оформить заказ. Для вашего удобства на сайте существует раздел отзывов, где вы можете обратиться с вопросом или предложением к администрации сайта, а также оставить свой отзыв о работе ресурса при помощи формы внизу страницы. Желаем вам приятных покупок!